Наш герой помітив, що Світлана, як правило, залишається осторонь дівчачих чвар. Йому це імпонує, тому, аби краще її пізнати, він запросив дівчину на окреме побачення. Це, це, подумав, що це, подушка це вата. Сладка. Сладка Я это подумал, что? что если мы вдруг застрянем на колесе, ну к чему цветы, правильно? А так да. можно. Сгута, <свят> да, да, Мне понравилось, что он с не пустыми руками меня встречал. Пойдем, Здорово, пойдем. Да. Так. Пойдем. Мы сюда сейчас пойдем. Ага. Uh Наиви -huh. вот это колесо обозрения очень романтическое место часто приходят влюбленные колесо очень медленно поворачивается вообще распогодилось солнышко вышло видим весь город озеро красиво спокойно <косвязывает> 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 У меня такое ощущение <косвязывает> что мы вообще вот последний раз вдвоем просто были Виделись как бы. Очень давно. Очень давно. Я уже здесь соскучилась. Ты знаешь, что можешь сделать? Ты можешь прямо сейчас что-то сказать? Я хочу признаться всем вам, что я влюблена. Ну, это серьезное заявление ты сделала. На первом свидании со Светой как-то так все... Мне кажется, немножко даже быстро пошло. Долго нам пришлось ждать второго свидания, я его ждал, и, и, и Света тоже его ждала. Смотри, как красиво! Да. Несмотря на солнечную погоду, сегодня было достаточно прохладно. Он растирал мне спину, когда мы катались на э, чертовом колесе, и потом держал меня за руку. Мне все время хотелось вот, все ближе и ближе к нему. Сегодня у меня было второе одиночное свидание. И хочу сказать, что я стала еще немножко счастливее. Последний год э, больше э, была мамой, э, бизнес-леди. Когда да. влюбленная, мне кажется, и бизнес по-другому идет, и настроение другое вот Ну, конечно, конечно, конечно. Ой, мне этого очень хватает. Да? Угу я просто наслаждалась каждой минутой нашего свидания. Мы как-то так жались друг к другу, Поцеловались, что-то там говорили, говорили, целовались, говорили. Мы снова целовались. И это уже было еще слаже, чем в прошлый раз. Он очень нежный. И он мне очень нравится. Світлана, єдина дівчина, з якою Ігор був вже на двох побаченнях, ось так непомітно тихенька свята вибилася у фаворитки, чи пробачать їй це Альона з Веронікою? Зовсім скоро вони перетворять її життя на пекло.